오늘 제목은 예수님의 침묵입니다. Сегодняшняя тема слова — молчание Иисуса. 오늘 이 침묵에 대한 비밀을 우리가 통해서 하나님이 말씀하셔야 한 그 뜻을 좀 깨닫는 시간 되길 바랍니다. Мы сейчас будем задумываться о том, в чем был смысл молчания Иисуса. 사람이 상식 이하가 되면은 사실은 사람도 말하고 싶지 않고 하나님도 침묵하게 되죠. И, например, если скажут что-то вне здравого смысла, часто люди просто не знают, что сказать, и замолкают. 사무엘상 17장 28절로 29절에 보면은 다윗과 다윗의 형들의 만남이 나와요. Первая Царь 17, 28, 29 стих говорится о той реакции братьев Давида. 다윗은 우연히 심부름을 왔다가 나라가 지금 그 골리앗이라는 적군에 의해서 지금 거의 망하기 직전인 상황을 보게 되죠. И в это время Давид, он видел, что, значит, его страна была под гнетом, и поэтому он хотел освободить ее. 그때 다윗은 이제 그 어린 나이지만 목숨을 걸고 이제 골리앗과 싸우기로 결정을 합니다. И вот Давид, он с раннего детства, видя вот эти вот все незакония в своей стране, он был пастухом и уже тренировался тогда. 이제 보통 사람 같으면 걱정해주고 또는 격려하고 또 여러 가지 이제 그 전쟁 그 싸움에서 이길 수 있는 그 방법을 알려주려고 했을 겁니다. И вот в основном люди в своей природе, они часто беспокоятся и тревожатся, когда они находятся в таких вот военных действиях, чтобы найти какой-то путь к победе. 근데 형들은 달랐어요. Но именно братья Давида были немножко другие. 사무엘상에 보면 형들은 이렇게 얘기합니다. И вот в Первом Царстве братья говорят Давиду так. 양들은 누구한테 맡겼냐? Говорят, почему ты оставил овец? 너는 양도 안 지키고 여기 와서 그 아버지가 심부름 보낸 건데요. Почему ты оставил овец и почему ты оставил отца? Вот так вот спрашивали. 그리고 네가 교만하구나. Ты какой-то высокомерный. 그리고 네 마음이 완악하구나. И твое сердце дурное. 네가 전쟁을 구경하러 왔구나. Ты оставил все и пришел просто посмотреть на сражение. 지금 자기 동생이 지금 목숨을 걸고 죽을지도 모르거든요. 그런 상황에 오면 걱정을 하는 게 아니라 비난을 하는 거예요. И вот братья Давида, когда увидели его, что он смотрел на сражение, они вот, наверное, так его ругали с таким сердцем, беспокоящимся за него. 왜 그렇게 질투했을지에 대한 이유는 잘 모르겠지만 이제 상상은 되는 거죠. Ну, в основном, или они все-таки его ругали из-за каких-то, значит, завидовали ему. И это только наши догадки. 아마 질투했던 것 같아요. Скорее всего, они завидовали, не беспокоились. 다윗이라는 동생에 대해서 형들이 인간적으로 굉장히 질투했다 이렇게 볼 수 있습니다. И если посмотреть с людской точки зрения, то, наверное, скорее всего, братья Давида, они завидовали Давиду. 그때 다윗이 딱 한마디 합니다. 어찌 이유가 없겠냐? 말하지 않아요. И вот тогда Давид, он уже тогда, знав их сердца, он перестал что-либо перечить им. 그러니까 수준 이하인 거죠. То есть он как бы немножко считал, что у них ниже уровень. 만약에 우리 신앙의 수준이 이 정도 이하가 되면은 사람도 말하고 싶지 않겠지만 하나님도 말하고 싶지 않을 겁니다. И получается, если бы у нас тоже был бы такой бы уровень, как у Давида, скорее всего, мы бы не хотели бы общаться с людьми, а только бы искали общение с Богом. 지금 우리 현장은 사람들이 다 죽어가고 있잖아요. И сейчас на местах действия все люди практически в положении смерти. 그러나 자신의 불편함, 자신의 이익 이런 것을 따져가지고 그런데 관심이 없다. 그러면 정말 상식 이하가 되는 거죠. И вот, например, мы можем представить, насколько многие люди, они просто даже завидуют и находятся в непонятных ситуациях. 성도는 적어도 상식 이상이 돼야 합니다. И вот, получается, нам нужно превзойти наши знания. 빌립보서 1장 10절에서 바울이 이렇게 말해요. И филиппийцам 1:10 так сказал Павел. 지극히 선한 것을 분별하라. Вера должна различать весьма хорошее, так сказал. 이게 정말 살리는 일이다. 그러면 비록 내가 좀 손해보고 힘들어도 그걸 선택할 수 있는 정도의 수준은 돼야 되는 거예요. И получается, что это говорит о том, что даже сейчас, если мне трудно или я нахожусь в каких-то обстоятельствах, то вера должна различать всегда хорошее. 로마서 16장 19절에도 이런 말씀이 있습니다. В Римлянам 16:19 говорится.
너희가 선한 데는 좀 지혜롭고 악한 데는 미련하기를 원하노라. Ваша покорность вере всем известна, посему я радуюсь за вас, но желаю, чтобы вы были мудры на добро и просты на зло. 이게 뭐냐면 하나님의 뜻에 합당한 일이라면 좀 그곳에는 지혜를 모으고 최선을 다하려고 하고 하나님의 뜻과 관계없는 것이라면 좀 미련할 만큼 그거에 대해서 관심 갖지 말아라 이런 얘기죠. Если чуть-чуть перевести эти слова на наш язык, то, скорее всего, это так звучит, что мы должны отходить от греховных дел, мы должны избегать этого всего и стремиться к Богу. 자, 이스라엘 백성이 출애굽을 해서 광야길을 가잖아요. И вот израильский народ, когда он ходил по пустыне, 광야길을 가는 동안에 물론 어려움이 많이 있었습니다. скорее всего, вот это вот хождение по пустыне было самым тяжелым их путешествием. 그때 그들이 지극히 선한 걸 선택을 해야 되는 거거든요. Но им нужно было выбрать как бы доброе. 비록 내가 그 고난 속에서 죽는 한이 있어도 이 후대를 위하여 다음 세대를 위해서 난 가나안에 우린 가야 한다. 이 정도는 돼야 되는 거거든요. Им нужно было взять вот мысль ту, что даже если сейчас мне трудно, я нахожусь в таком плачевном состоянии, но я буду идти до конца ради моего поколения. 근데 자신들의 삶이 힘들다고 자신에게 어려움이 온다고 다 그런 거 관심 없고 다시 돌아가자. 애국으로 가자. 이 정도가 됐으니 이게 하나님도 이들에겐 침묵할 수밖에 없는 거예요. И вот израильский народ, он наоборот выбросил эти мысли, но только был сосредоточен на своих трудностях, на своих каких-то непонятных мыслях, и он хотел постоянно возвратиться в рабство, и поэтому Бог, смотря на их положение, молчал. 그래서 우리들도 신앙을 선택할 때 지극히 선한데 이걸 선택할 수 있기를 바랍니다. И мы сейчас должны вот в нашем состоянии сейчас выбрать именно веру и различать хорошее. 그러니까 우리가 상식 이하가 되면요. 당장은 내 손발은 편할 수 있지 몰라요. 그러나 미래가 없어요. Но если мы будем следовать своим знаниям, своему опыту, мы будем знать какие-то мирские вещи, но не сможем переступить это. 우리가 손발은 힘들어도 미래를 위해서 선택할 수 있어야 됩니다. Даже если сейчас нам трудно сделать выбор, мы должны сделать выбор ради нашего будущего поколения. 하나님으로 하여금 침묵하지 않게 하는 길이 있어요. Но есть способ, как заставить Бога не молчать. 이사야 62장 7절에 이런 말씀이 있거든요. В Исаии 62, 7 стихе говорится, 그 이사야가 이런 고백을 하는 겁니다. Исаия так исповедовался. 여호와께서 예루살렘을 세워 세상에서 찬송을 받게 하시기까지 그로 쉬지 못하게 하라 이런 말이 있어요. Так говорится, и не давайте Иегове покоя, пока он не утвердит Иерусалим и не сделает его славою на земле. 왜 하나님이 예루살렘이라는 도성을 세웠을까 이겁니다. И здесь вот такое, да, почему Бог должен утвердить Иерусалим? 그 세상에서 예루살렘이 찬송받기를 원하여 세웠다는 거예요. Получается, здесь Исаия говорит о том, что мы должны не давать покоя, пока не утвердит Бог Иерусалим. 이건 단순히 예루살렘이 사람들한테 영광을 받는다 이런 말은 아니거든요. Это не говорится о том, что мы будем строить город Иерусалим. 하나님의 뜻을 증거하기 위하여 이 예루살렘이라는 도성을 하나님이 택하였고 불렀다는 거예요. А это говорится о том, что Бог исполняет то, что обещает. 만약에 이스라엘이 그걸 이해하고 깨달았다면 하나님은 쉬지 않고 그들을 축복했을 것이다라는 거예요. И если бы тогда израильский народ осознал вот эту тайну, тогда бы Бог ни одну минуту не молчал бы на их молитвы. 하나님이 왜 우리를 부르셨을까요? Почему Бог выбрал нас? 왜 저와 여러분을 하나님이 택했을까요? Почему Бог выбрал нас? 하나님의 구원의 역사가 세상에서 찬송받기 위하여 우리를 부르신 줄로 믿습니다. Почему Бог выбрал из всех людей, которые есть на земле, именно нас? 우리가 그 일을 놓고 24 관심을 갖고 기도한다. 하나님은 쉬지 않고 역사할 줄로 믿습니다. Для того, чтобы мы могли держаться за завет 237 стран и молиться, и тогда Бог бы не молчал и отдавал ответы на 그래서 молитвы. 우리의 삶이 세계복음화에 관심이 없다? 237 5천 종족 살리는데 일단 마음도 없다 그러면 사실은 하나님은 우리의 삶에 침묵할 겁니다. Вот если мы не возьмемся за завет всемирной евангелизации, если не будем помнить цель, ради которой Бог призвал нас, то Бог будет хранить молчание. 그러나 우리의 삶이 하나님의 절대 소원인 세계복음화와 237 5천 종족을 살리는 데 관심이 있다. 하나님은 쉬지 않고 역사할 줄로 믿습니다. Но если наоборот, мы будем иметь завет 237 стран, будем держаться за евангелизацию всего мира, Бог ни одну минуту не будет молчать. 자, 오늘 본문에 보면 빌라도라는 사람이 예수님에게 이제 신문하는 내용입니다.
И вот если в основное слово заглянем, там, значит, говорится о Понтии Пилате. 왜냐하면 지금 이 공회가 그러니까 뭐 대제사장, 장로, 서기관 이런 사람들로 구성된 공회에 산헤드린 공회죠. 이 산헤드린 공회가 예수님을 고발한 거예요. И вот в этом, когда Иисуса поймали и принесли его судить именно к этому человеку. 이때 로마에서 파견한 총독인 빌라도가 바로 이 판결권을 가지고 있었어요. И там был вот такой как бы суд, высокий суд с участием вот этого вот Понтия Пилата. 그래서 사람을 죽이고 살리고 하는 건 사실은 이건 다 로마에 의해서 결정되게 돼 있었기 때문에 예수를 이제 그들에게 고발한 거죠. И вот в те времена, значит, если хотели убить человека, казнить человека или закрыть его в тюрьму, то решали римляне. 이제 고발 내용이 뭐냐? 이 사람이 유대의 왕이 되려고 지금 그걸 작당하고 있다. 그래서 지금 로마는 이 사람을 놔두면 안 된다. 이런 정치범이다. 쿠데타 일으키려는 사람이다. 이렇게 고발한 거예요. И вот когда, значит, первосвященники и старейшины привели Иисуса к Понтию Пилату, они сказали, что это псевдоцарь пришел сюда и, значит, разносит непонятные слухи. 그러니까 예수를 죽이긴 죽여야 되겠는데 마땅한 게 없었어요. 그러니까 이놈이 내가 왕이야 이러고 다녔던 거를 기억해가지고 이거 정치범이야 이놈. 그래가지고 지금 고발했는데 이 빌라도가 바보가 아니거든요. 뒷조사를 해보니까 이게 정치적으로 뭔가 쿠데타를 일으킬 상황이 아니야. 그러니까 이제 묻는 거예요. 네가 진짜 왕이 되려고 했냐라고 질문하는 겁니다. И вот тогда, когда первосвященники и старейшины говорили, что он псевдоцарь и называет себя царем при уже имеющемся царе Понтии Пилате, и тогда Понтий Пилат спросил у Иисуса, действительно ли ты царь, но Иисус молчал, и тогда как бы Понтий Пилат даже не видел, в чем можно его осудить. 그랬더니 뭐라고 하냐면 그래 네 말이 맞아 이렇게 얘기를 한 거예요. И Иисус потом на постоянные вопросы, значит, ответил, твои слова верны. 그러니까 빌라도는 정치적으로 물었고 예수님은 영적으로 대답한 거죠. Получается, Понтий Пилат, он спрашивал у Иисуса физические вопросы, а Иисус отвечал духовными ответами. 자, 그리고 나서 야, 근데 내가 아무리 봐도 당신은 이게 무슨 쿠데타를 일으킬 상황이 아니야. 내가 봐, 니들 너를 쫓아다니는 사람들도 그렇고, 야, 그들 가지고 뭘 하겠냐? 아니, 솔직히 얘기해봐. 다시 얘기해봐. 그랬더니 예수님이 아무 말도 안 했다라는 거예요. И вот Понтий Пилат пытался все-таки как-то высветлить Иисуса, да, чтобы его не казнили, потому что он не видел греха в нем, но он его и так спрашивал, но Иисус держал молчание. 그 말합니다. 야, 네가 지금 가만히 있으면 넌 죽게 돼. 그러니까 빨리 뭐라도 이렇게 변명을 좀 해봐. 나가 그런 의도를 가지고 있지 않다고 얘기라도 해. 그럼 내가 너 좀 어떻게 좀 해볼게. 예수님은 아무 말도 안 하고 그냥 그 말을 그냥 무시해버리는 겁니다. И, скорее всего, Понтий Пилат тогда, не видя греха в Иисусе Христе, попросил его хоть как-то защититься, хоть какими-то словами, но Иисус держал молчание и не мог ответить ничего. 그러니까 빌라도가 깜짝 놀라는 거예요. 보통 죄수들이 이렇게 자기가 억울하게 누명 쓰면 막 나는 이게 죄가 없다 막 이렇게 하는 게 다 상식인데 예수님은 가만히 있는 거예요. 너 죽게 돼. 그래도 알았어 이러고 있으니까 여기 5절에 보니까 빌라도가 놀랐다. 아이고 뭐 이런 인간이 다 있어? 그리고 놀랐다라는 이야기가 나옵니다. И вот в Библии тоже написано, что Понтий Пилат очень удивился. Почему? Потому что Иисус молчал. Раньше, когда грешников приводили или каких-то тех, кто был обвинен в каких-то грехах, они пытались как-то все-таки обелиться и сказать, что это не они сделали, но Иисус молчал, и Понтий Пилата это очень удивило. 왜 예수님은 침묵했을까 하는 겁니다. И почему Иисус молчал? 왜 살고 싶어 하지 않았을까? 왜 죽음을 자처했을까? Почему Иисус молчал? Почему Он не хотел спастись? Почему Он хотел умереть? 첫 번째입니다. Первое. 하나님의 뜻을 알고 있었어요. Потому что Он знал Божию волю. 하나님의 뜻은 뭐냐? 온 인류의 죄와 저주를 위하여 네가 대속제물로 죽어야 돼. Потому что он знал, что он был запланирован в качестве выкупа человечества от греха и смерти. 피 흘림이 없이는 대속을 이룰 수가 없어요. 그래서 예수님은 내가 인류의 죄를 위하여 죽으러 왔다라는 걸 알고 있었어요. Иисус уже знал до этой казни, что он был запланирован как выкуп для смерти. 마가복음 10장 45절에 이렇게 나옵니다. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 한 것이 아니요 도리어 내가 목숨을 많은 사람을 위하여 대속제물로 바치려고 왔다 이렇게 얘기해요.
И в Марка 10:45 написано о том, что он был как выкуп, как агнец чистый, чтобы выкупить все грехи. 바로 그날이 이제 시작됐다는 것을 알고 있었어요. Он уже тогда знал, что это началось. 그래서 마태복음 26장 45절에서 이런 얘기합니다. 이제 인자가 죄인들의 손에 팔려야 할 때가 왔다. 그러면서 죽을 때가 왔다는 걸 인정하는 장면이 나와요. И вот в Матфея 26:45 стихе говорится, что и вот сейчас уже настало то время, то есть близко то время, когда, значит, он понесет все грехи на себе. 예수가 그리스도인 이유가 여기 있는 겁니다. И вот именно здесь выявляется, почему Иисус есть Христос. 어제 오후에 우리 교회에 통일교 전도하는 아줌마 두 사람이 왔었어요. И вчера в нашу церковь пришли, значит, две женщины. 그 얼굴 딱 보니까 무슨 잡상이는 아니고 뭘 책을 들고 왔길래 제가 나가서 만났는데 통일교를 알리러 온 아줌마들이에요. 근데 일본 분들이에요. И вот были две женщины, они, значит, японки, которые вот хотели что-то, значит, рассказать. 근데 그 중에 한 사람은 피스를 알고 있더라고요. И одна из женщин имела долги. 내가 이제 피스 얘기도 했어요. 그 피스가 그때 왜 보니까 그 사람 중에 하나가 지금 선문대학교 교수더라고요. А вторая женщина, она вот в Сонмун университете, значит, профессор. 선문대 교수인데 전도하러 다녀요. И получается, вот даже профессор, да, 그 ходит. 얘기를 하길래 거기 그 피스라는 아이도 있었다 그랬더니 내가 가르쳤대요. 그래서 나보다 한국말을 더 잘했대. И, значит, вот эти две женщины, от того, что одна из них профессор, а другая занимается, значит, всякими учениями, они настолько хорошо говорили, даже лучше пастора. 내가 그래서 그 피스가 우리 교회에서 영어 통역했다 했더니 깜짝 놀라는 거예요. И вот они говорили о том, что они могут переводить английский язык. 그러면서 이제 제가 이제 물은 거예요. 이 두 분도 예수가 그리스도인 걸 아냐 그랬더니 알고 있다는 거예요. И вот тогда пастор спросил, а вы знаете Иисуса Христа? И они ответили, да, мы знаем. 그리스도가 무슨 일을 하는지 아냐 그랬더니 그건 모른대요. И когда следующий вопрос был, а что сделал Иисус Христос, они уже замолчали, не смогли ответить. 그래서 어제 잠깐 서가지고 우리 성도님들이 뭐 왔다 갔다 해도 내가 막 얘기했습니다. 왜냐하면 제가 옆에 방으로 좀 모시고 가려고 했는데 그 방 벽이 난리가 아니잖아요. 거기 앉아 있으면 너무 심란할 것 같아가지고 이 교회 뭐 이 수준이 이럴까 봐. 그런데 안 듣고 왔어요. 그래서 내가 어저께 딱 생각난 게 있어요. 저 방을 좀 우리 여전도에 누가 좀 거기 좀 도배라도 좀 하세요. 이제 누굴 데리고 갈 수가 없는 거야. 너무 거기 상황이 그래서 내가 그냥 서서 그 로비에서 얘기한 거예요. 예수가 그리스도인 3직 죄와 사단과 지옥의 문제를 해결하려고 오신 분이다. 그 얘기를 했어요. И тогда, стоя в лобби церкви, пастор проповедовал этим двум женщинам о том, что есть Христос и какую он работу сделал, как первосвященник, царь и пророк. 제가 그렇게 얘기한 거는요. 그분들이 나한테 준 조그만 소책자가 뭐냐면 독생자 예수가 이 땅에 왜 왔을까인가? 뭐 그런 그 책자를 나한테 주었길래 이제 그걸 내가 보고 그리스도에 대해 설명해야 되겠다 싶어서 설명을 한 거예요. И почему пастор начал, значит, говорить об Иисусе Христе, потому что эти две женщины дали такую брошюрку о том, почему Иисус пришел на землю, вот такое вот. 근데 일본인들 특유의 그 반응이잖아요. 이러면서 듣는 거예요. 이거 마치 굉장히 처음 듣는 것처럼. 그래서 내가 물었더니 사실 오늘 처음 들었대요. И вот они, когда, значит, пастор проповедовал им об Иисусе Христе, они очень удивлялись такими вот возгласами, типа и пастор спросил, почему, тогда они сказали, что они не знали об этом никогда. 그래서 내가 그랬어요. 그 그리스도가 예수라는 거다 그랬어요. И тогда пастор сказал, что Иисус есть Христос, именно поэтому. 이 땅에 수많은 사람이 있는데 그 중에 신천지 이만희도 자기가 그리스도라고 하고 안상홍도 잘 그리스도라고 하고 그리고 내가 알기로는 아마 문선명 선생님도 내가 그분들한테 문선명 씨 뭐 문선명 욕할 수는 없잖아요. 문선명 선생님도 자기를 그리스도라고 하는 것 같은데 예수만 그리스도인 이유가 있다. 그러면서 설명을 또 해줬어요. И вот, скорее всего, они думали о том, что разные люди могут себя, значит, говорить то, что они Иисус Христос, но пастор дал точный ответ, почему Иисус есть Христос. 예수가 그리스도인 이유는 온 인류의 죄와 저주를 해결해서 대속제물로 죽으셨기 때문에 그리스도인 거다. Иисус есть Христос именно потому, что Он, значит, умер и воскрес на третий день и забрал наши грехи. 이 사람들이 통일교도니까 문생명 선생님이 한 일 중에 내가 훌륭한 건 내가 안다. 평화를 위해서 얘기하고 뭐
훌륭한 분이다. 그래서 선생님이다. 그러나 그분은 그리스도가 될 수 없다. И вот и религиозные учителя, о которых думают, что они как Иисус Христос, пастор сказал, что они не могут быть Иисусом Христом, потому что они не взяли грехи человечества на себя. 왜냐하면 그분은 대속제물로 죽지 않고 노한으로 죽었기 때문에 그리스도가 될 수 없다. Потому что они умерли и не воскресли, а просто остались там, где умерли. 이분이 뭐라는 줄 알아요? 목사님 너무 똑똑해요 그러더라고요. И те женщины сказали: о, пастор, вы такой умный. 그러면서 자기가 일본에 있을 때 아가씨 때 목사님을 만났다면 자기는 크리스찬이 됐을 거라는 거예요. И вот тогда они исповедовали так, что в Японии, когда они жили, если они встречали какого-то пастора, то они думали, что это уже Иисус Христос. 그러나 그때 자기는 이 사람들을 만났다는 거예요. И поэтому они думали, что любой какой-то религиозный учитель – это и есть Иисус Христос. 그리고 국제 결혼해가지고 한국의 남자하고 결혼해서 지금 한국에 20년째 살고 있는 거예요. И вот эти вот женщины, они, значит, вышли замуж за корейцев и уже 20 лет как живут в Корее. 그리고 예수가 그리스도인 이후 3일 만에 부활한 것이다 그랬어요. И поэтому пастор также им объяснил о том, что Иисус Христос, Он умер и на третий день воскрес. 얼마나 충격적인 얘기를 하냐면요. 내가 예수님이 부활했다 그랬어요. 죽으셨다 그랬더니 뭐냐. 40일 만인가요? 3년 만인가요? 이러더라고요. И вот они очень удивились этим словам, что Иисус воскрес на третий день, и спросили, это как сказка или правда? 한 아줌마는 40일 만인가요? 하고 한 사람은 3년 만인가요? 하는 거예요. 죽었다 부활한 거를 성경에 완전 무지한 상태예요. 3일 만에 부활했다 할 때 그런가요? 하더라고요. И вот когда пастор им объяснял, значит, воскрешение Иисуса Христа, тогда они на самом деле поняли, почему Иисус есть Христос и почему Он воскрес. 그리고 그 예수는 우리가 그 이름으로 기도할 때마다 역사하기 때문에 예수만 그리스도다. Исследуя истории, поэтому мы молимся во имя Иисуса Христа. 그래서 제가요. 왜 예수만 그리스도를 믿어야 하는지 그 설명 간단하게 하고 다른 이름으로는 구원 얻을 수 없나니 천하 인간에게 그 어떤 이름 문선명이도 아니고 안상홍도 아니고 이만희도 아닌 오직 예수로만 구원 얻는 것이다 이렇게 얘기를 해줬어요. И также я сказал им, что только через Иисуса Христа мы можем получить спасение, не через каких людей, которые называют себя религиозными деятелями или провозглашают себя Иисусами Христа, мы не можем получить спасение. 오늘 본문에서 예수님이 침묵하지 않고요. 막 항변하고 내가 살아야 되겠다 그랬으면 예수는 그리스도가 될 자격이 없는 거예요. 사실. И вот сегодня в Библии, если бы Иисус перед Понтием Пилатом говорил о том, что нет, я не виноват, тогда бы Он не стал Христом. 이분들이 얼마나 제가 그렇게 얘기하고 했더니 뭐라는 줄 알아요? 너무 감사하대. 또 일본인 특유의 그렇게 인사죠. 그래서 내가 언제든지 오라 그랬어요. 했더니 언제 놀 수 있겠냐? 오라 와서 얘기하고 내 말씀 들으라 했더니 알았다고 그래서 자기 이름 써주고 연락처 적어주고 두 분 그러고 갔어요. И вот эти женщины, значит, очень сильно получили шок от этого слова и спросили, когда они могут еще прийти, и пастор сказал в любое время, поэтому они оставили свои телефоны, номера и имена. 여러분 왜 예수님이 침묵했냐? 대속제물로 온 그리스도와 대하기 때문에 침묵했던 겁니다. Почему Иисус есть Христос? Нам нужно знать точную причину. Причина, потому что Иисус, Он умер за нас. 나의 뜻이 아닌 아버지의 뜻, 하나님의 뜻을 이루기 위하여 주님은 침묵했어요. И именно по воле Божьей Иисус молчал и не старался спастись. 두 번째는요. 그 빌라도나 자기를 고발한 그 공의의 사람들의 수준을 너무나 잘 알기 때문에 침묵했어요. И вот, значит, также Иисус почему молчал? Потому что Он знал, значит, уровень всех старейшин и высших людей в Израиле. 그 사람들은 지금 예수님이 무슨 뭐 설명을 한다든가 그거에 대해서 이렇게 뭔가 알린다고 해서 깨달을 사람들이 아니야. 아예 그들은 이미 예수를 죽이기로 작정한 사람들이기 때문에 이건 말이 안 통하는 거예요. Значит, почему? Потому что все первосвященники, старейшины и книжники, они, значит, не верили в Иисуса Христа, и что бы Иисус ни говорил, они бы все равно зацепились за любое Его слово и все равно бы казнили Его. 여러분 전도할 때요, 여러분 침묵할 때도 있어야 되는 겁니다. И вот когда мы проповедуем, мы тоже должны иметь молчание. 막 논쟁에 들어오잖아요. 그땐 침묵해야 돼요. Вот, например, когда с нами кто-то начинает спорить или выдвигать свои идеи, мы должны просто молчать. 그때 막 앉으려고 막 같이 막 그러면요. 이건 전도가 아니에요. 이거 완전 전도를 막는 거지. 그땐 가만히 들어줘요. 왜?
예비된 자가 있어요. 말씀을 전했을 때 들을 자가 있고 듣지 않을 자가 있는 거. 안 들을 자한테 말하는 건 내 입만 아픈 거예요. И вот когда мы проповедуем и, например, вступаем тоже в всякие споры с теми, кто с нами спорит, то мы не проповедуем, это не проповедование. Бог, Он изначально приготовил уже тех, кто готовы слышать, и тех, кто не готовы слышать, поэтому нам нужно сохранять молчание. 우리가 사람들하고 이렇게 잘 지내는 거는 그 말할 타이밍을 찾기 위해서 그런 것이지, 그런 상황도 안 됐는데 다짜고짜 막 얘기해 보세요. 그거는 아무 쓸모가 없는 거예요. И вот, например, если мы будем доказывать свою точку зрения людям хоть до самого утра, мы не сможем получить никакой результат. 어제 상황은요, 그분들이 나를 찾아왔고 나한테 자기들이 그 전단지를 줬고, 그러니까 자기들이 이미 나한테 뭔가 얘기할 게 많은 거예요. 그럼 나도 할 얘기가 있는 거 아니에요. 그럼 내 얘기 좀 들어봐. 그리고 내가 한 거니까 어쩔 수 없이 듣는 거예요, 자기도. 근데 그런 상황이 아니라 지나가는 사람 붙잡아 놓고 해보세요. 듣나? 안 들어요. 상황이 다르잖아요. И вот, например, вчера вот эти две женщины, они пришли к пастору, чтобы что-то дать, что-то объяснить. Значит, изначально они имели такой умысел, чтобы поговорить с пастором, поэтому и у пастора было слово то, что нужно было им сказать, и поэтому получился такой вот разговор. Но если бы мы поймали кого-то на улице, разве бы он услышал бы нас? 이 빌라도도요, 완전히 이 사람은 육신적이고 성공에 대한 야망, 이런 것들이 가득한 사람이에요. 그러니까 이 사람에게 설명해봐야 안 통해요. 예수님이 말하지 않은 거예요. И вот даже правитель Понтий Пилат, он был очень успешный правитель, и он прекрасно понимал все политические интересы, значит, израильского народа, и все равно пытался, чтобы Иисус обелил себя, но Иисус сохранил молчание. 왜 기독교인들한테 기독교인들 말이 많어, 주둥이만 살았어, 이런 말을 왜 듣는 줄 아세요? И вот, например, многие говорят, вот у христиан так много слов, они такие болтуны. Знаете, почему так говорят? 말을 해야 할 타이밍이 아닌데 해대면 그건 말이 많은 거예요. 시끄러운 거고. 정확한 타이밍에 하면요, 말이 많은 게 아니라 말을 잘한다고 하는 거예요. И вот потом многие, значит, не давая времени должного на разговор, они, значит, говорят и очень шумно, а когда даешь время, и они говорят только важное. 말해야 할 타이밍에는 가만히 있고, 말하지 않아야 할 타이밍엔 떠들어대고. А вот христиане, получается, когда им даешь время, чтобы они говорили, они молчат, а когда не даешь им время, они говорят, и получается шум. 그러니까 사람들한테 비난만 받는 거예요. И поэтому, как бы, люди вот так вот начинают судить о христианах. 나한테 와가지고 어떻게 하면 신앙생활 할 수 있겠어? 이런 때는 아무 말도 못 해가지고 글쎄 어떡할까, 그냥 가봐, 교회 아무데나 가봐, 이런 식으로 얘기하고, 정작 듣고 싶지 않은 사람 붙잡고 뭐가 예수는 그리스도, 뭐 창세전부터 뭐 이런 얘기를 왜 이렇게 해야 И вот 됩니까? многие христиане, например, когда к ним подходят люди и говорят, вот у меня так не получается жизнь, у меня такие проблемы, и почему я так живу, тогда вот христиане многие молчат и говорят, да, почему ты так живешь, а вот, например, люди, которые не спрашивают таких советов, они начинают говорить о Боге им. 그러니까 전도는요, 힘든 게 아니에요. 굉장히 행복한 거지. И поэтому евангелизация и проповедование это не сложно, это очень легко. 어제도 제가 그분들하고 얘기하지만 주도권은 내가 잡아버렸잖아요. 그리고 내가 초청도 하고 너 언제든지 와라. 그러니까 내가 얘기할 때 힘들지 않았어요. 난 너무 즐거웠어요. 그분들은 계속 듣고. 이렇게 되니까 복음을 말할 수 있는 상황이 되는 거죠. И вот как вчерашняя, значит, ситуация с этими двумя японскими женщинами была, то, что они захотели поговорить, и пастор сказал им важное слово, и это было очень хорошее время, когда никто не спорил, и это была приготовленная встреча. 그러니까 예수님이 아무 때나 침묵한 게 아니에요. 산에 올라가서 제자들 할 때는 한없이 메시지를 했고요. 말하지 않아야 될 대상을 볼 때는 절대 말 안 하고요. 이거 타이밍을 잘 보아야 돼요. И вот поэтому нам нужно схватиться за правильное время. Почему? Потому что даже когда Иисус, Он был на горе, Он разговаривал со своими учениками, Он не хранил молчания. А перед Понтием Пилатом Он хранил молчание, поэтому Он знал тайминг. 바울도 이걸 너무 잘했어요. И Павел, он тоже знал это очень хорошо. 바울이 마게도니아 가가지고요, 빌립보에 가기 전까지 여러 도시를 돌았습니다. 말할 필요가 없는 도시 말 안 하고 그냥 지나갑니다. 여기 말할 때가 아니야. 그러고 말할 곳 딱 빌립보에 가가지고 루디아를 만났을 때 그때 메시지를 하는 거죠. И вот Павел, он очень много, значит, ходил по всем городам, чтобы проповедовать о Иисусе Христе, и многих города он просто пропускал и ходил только в те, где было важно говорить о слове, где он знал, что он должен говорить. 이 타이밍을 찾는 것을 가리켜서 캠프라고 하는 거예요.
И вот этот тайминг, правильный тайминг, это и есть кампания благовестия. 그러니까 여러분이 캠프를 한다 할 때는 이 타이밍을 찾기 위해서 하는 겁니다. И вот как делать кампанию, это именно браться правильного времени. 뭐 우리가 운동회도 할 수 있고 같이 놀러도 갈 수 있고 소풍도 가죠. 타이밍을 찾는 거예요. И вот когда мы ходим на спорт, выезжаем на какие-то пикники, мы должны правильно распределить тайминг, время. 세 번째입니다. Третье. 다가올 미래를 알고 있었기 때문에. Он знал, значит, то, что и грядущее будущее. 내가 십자가에서 죽음으로 끝이 아니라는 걸 예수님은 너무 잘 알고 있었어요. Он знал, что если он умрет, это не будет концом. 십자가의 대속의 사건은 결국 전 인류를 구원하는 절정적인 사건임을 예수님은 이미 알고 있었어요. Иисус, он уже знал до своего распятия, что он не будет на этом конец, что он совершит миссию Бога. 그 요한복음 19장 30절에서 다 이루었다는 말씀을 이미 알고 있었기 때문에 십자가를 지으러 가는 길이 피할 길이 아니라는 걸 알았어요. И в Иоанна написано о том, что Иисус сказал, что все совершилось. Поэтому он знал уже, что это совершится. 그리고 3일 만에 부활한다는 것도 알고 계셨어요. И также Иисус знал, что он на третий день воскреснет. 그래서 마태복음 17장 23절에서 이렇게 얘기하잖아요. 죽임을 당하고 제3일에 나는 살아나리라. И в Матфею говорится так, что вы не думаете, что я умер, а смерть это не есть смерть, что смерть это есть жизнь. 그러니까 부활의 미래를 아는데 굳이 죽음을 두려워할 이유가 없는 거죠. И поэтому, если он знал уже будущее и знал, что в этом нет конца, то он уже не боялся ничего. 자, 그렇다면 오늘 말씀을 통해서 우리가 좀 깨달을 게 하나 있어요. И вот в сегодняшнем слове нам нужно одно понять. 주님은 언제 그러면 침묵하지 않고 말씀하실까요? Когда Бог начинает говорить с нами, 언제 주님은 쉬지 않고 역사를 할까요? когда Бог, не отдыхая, ведет историю, 우리가 세 가지 흐름을 정확히 알 때입니다. мы должны знать три важных тенденции, нарушающие молчание Бога. 첫째가 말씀의 흐름을 정확히 알 때예요. Первое – это поток слова, мы должны знать очень четко. 여러분, 유대인 지도자들은요, 성경을 달달달 외웠던 사람들이에요. Вот были еврейские лидеры в Библии, которые хорошо знали Библию, 그러나 그들은 말씀이 뭘 의도하는지 흐름은 모르고 있었어요. но не имели никакого понятия о течении слова. 그러니까 말씀을 알고도 말씀의 흐름을 모른다 그러면 엉뚱한 길로 빠지는 거예요. Получается, от того, что они знали хорошо Библию, но не знали суть слова, они впали в идеологию какую-то непонятную. 그러니까 자기의 소견대로 신앙생활을 해버린 거예요. И поэтому они вели жизнь законнической веры. 그러니까 하나님의 의도대로 말씀을 믿는 게 아니라 자기의 생각대로 믿어버린 거죠. Они, значит, знали Библию и воспринимали ее на своем уровне, но не хотели воспринимать так, как ее Бог сделал. 그래서 그들이 빠진 게 뭐냐면 선민사상하고 율법주의에 빠져버린 거예요. И поэтому, не видя Божьего, значит, воли в этом слове, они впали в идеологию избранного народа. 요한복음 20장 31절에서 왜 말씀을 기록한 목적이 뭔지를 명확히 얘기하고 있습니다. И в Иоанна 20:31 написано именно почему и цель Слова Божьего. 이 말씀을 기록한 것은 오직 예수가 하나님의 아들 그리스도임을 믿게 하고 그 믿음으로 우리가 영생을 얻게 하려고 기록한 것이다. 이렇게 얘기해요. Здесь написано, что «Сиона же написано, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и веруя имели жизнь вечную». 만약에 이 바리새인들이 성경을 그렇게 암송하면서요, 이사야서에 있는 말씀이라도 제대로 깨달았더라면, 야, 이 대속제물이라고 하는 것과 그리스도는 절대로 뛸 수 없는 사건이고 이렇게 알았을 겁니다. И вот, скорее всего, если бы те люди, которые казнили Иисуса, познали бы уже через Исаию настоящее слово, что Бог хочет через это слово, они бы, скорее всего, не приняли бы Иисуса за какого-то лжепророка. 그러니까 성경을 보고도 전혀 깨닫지 못하는 경우가 바로 이런 경우예요. И когда мы неправильно понимаем Слово Божие, вот такие вот приходят, значит, результаты. 그들은 근본 문제가 뭔지도 몰랐고 근본 해답도 몰랐던 거죠. И когда мы не знаем Слово, мы не знаем, что такое фундаментальные проблемы, и мы не можем решить фундаментальные проблемы в нашей жизни. 어제 그 여자분들이 주고 간 책자를 제가 앉아서 읽어봤어요. 도대체 뭐라고 썼나?
그 봤더니 역시 내 예상대로였어요. И вот, вот эти женщины, которые вчера дали, значит, брошюрки, пастору, он их прочитал, он совсем не понял, что там написано. 얼마나 웃기냐면요. 하나님의 형상대로 여자와 남자를 창조했다. 이걸 뭐라고 하냐면 하나님은 한 남자와 한 여자를 만들어서 가정을 이루게 하려고 이렇게 창조했다라는 거예요. И вот там была написана такая несуразица о том, что Бог имеет два пола, женщины и мужчины, поэтому Он создал и женщину, и мужчину. 생육하고 번성하라는 것은 자녀를 많이 낳으라는 거였다는 거예요. Почему? Потому что Он захотел, чтобы они много рожали детей. 근데 예수님은 총각으로 살다 죽었기 때문에 이걸 완성을 못했다 이거야. И от того, что Иисус Христос, у Него не было, значит, детей, Он не женился, Он вот умер без, значит, благословений Божьих. 그래서 성경에서 다 이뤘다는 얘기는 본질적인 걸 이뤘다는 게 아니라 차선적인 것을 이뤘다 이런 말이에요. И получается, в этой книжке было написано, что он не совершил какие-то фундаментальные проблемы, не решил, а вот просто вот на данный момент просто умер и все. 그래서 총각으로 죽었기 때문에 예수님이 다시 오실 때는 이제 여자로 온다는 거예요. И также там в этой книжке было написано о том, что вот от того, что Иисус был, значит, мужчиной без жены и детей, то в следующей жизни он вернется женщиной. 여자로 와가지고 음양이 이제 조화를 이루어야 되는 거지. 그래 가정을 이루. 그게 바로 우리가 섬기는 한학자시다 이거. И вот эта книжка имела вот этот смысл, что Бог переродится, Иисус переродится и придет женщиной. 이제 교주가 죽어가지고 사라지니까 이제 다른 교주를 만들어야 되는데 그 누구로 할까 하다가 그 문선명이 부인을 이제 다음 2대 교주로 만들려고 이런 짓거리를 한 거지. 그 책이 그거예요 결국. 그래서 예수가 이렇게 여자로 오신 거라 이거지. И вот эта книга, значит, ядро этой книги было о том, что вот все, значит, то, что Иисус был, значит, мужчиной, он потом переродится и станет женщиной, и вот когда придет женщина, он родит много жизни и будет благословение. Вот, так, 근데 вот такая цель 그거를 была. 전부 다 성경을 가지고서 여기저기서 그런 교묘한 말들 빼가지고 해놓은 거예요. 내가 그래서 이걸 저 불교 경전을 저 뭐죠? 불교 책을 갖다 하든가 저기 모슬렘 책을 갖다 하지 왜 하필은 성경책을 갖다가 이렇게 했을까 이런 생각이 들더라고요. И вот эта книга, она такая странная. Почему? Потому что она что-то из буддистской идеологии взяла, что-то из мусульманской, что-то даже из христианской. 그러니까 이게 말씀의 흐름을 이게 모른다 이것은요 거대한 악을 만들어내는 거예요. И поэтому, если мы не будем знать поток слова, цель, именно ядро слова, мы будем впадать вот в такие вот непонятные идеологии. 우리가 왜 오직 예수, 오직 전도 선교하느냐 이게 가장 말씀 흐름을 잘 타는 길입니다. Мы должны знать только Иисус Христос, только Слово, и тогда мы будем хорошо следовать потоку Слова. 그래서 내가 지금도 기억나는 게 그 여자분들 그 말이 참 인상적이에요. 목사님을 내가 아가씨 때 만났으면 나는 기독교인이 됐을 거다. 이 말이 되게 인상적인 거예요. И вот женщина-то сказала пастору, вот если бы вы были бы женщиной, скорее всего бы я бы вас встретила в этой жизни. 여러분 우리 현장은 이렇게 영적으로 갈급한 사람이 많은데 우리가 답을 못 주고 있다라는 거예요. И вот, знаете, в наших местах действия очень много таких же людей, которые обмануты какими-то идеологиями непонятными. 내가 그분들한테 칭찬해 줬어요. 당신들은 애당초 원래 영적인 데 관심이 많은 사람들이었다. И пастор похвалил их о том, что вы имеете, значит, интерес к духовному, 당신들은 진리를 찾고자 했던 사람들이다. что вы ищете правды. 그러니까 그래가지고 일본에서 그때 당시에 선진국 아닙니까? 그때 우리나라 20년 전이면 우리나라 못 살 때 아닙니까? 어떻든요. 그 일본보다. 그랬던 당신들이 한국 사람 만나서 한국에 와서 20년간 아이 낳고 살면서 그리고 또 전도하러 이렇게 다니는 걸 보니 당신들은 정말 대단한 사람이다 그랬어요. И пастор также похвалил о том, что сказал, вот вы из Японии, не из бедной страны приехали в Корею, вышли замуж за корейцев, и вот сейчас ходите и проповедуете вот такое вот, значит, учение. Это очень с вашей стороны, очень похвально. 진리를 찾으려고 다녔지만 안타깝게도 진리를 만나지 못해서 이런 다른 길을 틀린 길을 가고 있는 것이 안타깝다 이렇게 얘기해 줬어요. Но очень жаль, что вы не смогли встретиться с истиной Божьей, и поэтому уходите, не понимая истины. 그러니까 말씀의 흐름을 못 한다는 것은 간단한 얘기가 아닙니다. И очень простой разговор об Иисусе Христе, очень простая истина.
여러분, 그래서 많은 기독교인들이 지금 신천지로 막 가고 그러는 거예요. И сейчас многие люди, они ходят за какими-то непонятными направлениями. 내가 그 분을 했어요. 우리 교인 보고 복음 전하라고 일본 남자하고 결혼해서 일본 가서 살면 전도하러 가면 아마 한 명도 안 갈 거라고 내가 그 얘기가 했어요. И вот также пастор сказал тем женщинам, если бы вы вышли замуж за японца, скорее всего, вы бы вообще даже бы не было бы у вас интереса в духовном. 지금 우리가 복음 전해야 할 정말 중요한 시간표에 와 있습니다. И вот сейчас, самое важное время – это время богослужения. 두 번째는 기도의 흐름을 잘 타야 돼요. И второе, мы должны знать поток молитвы. 마태복음 6장 10절에서 예수님이 이렇게 얘기했잖아요. И в Матфея 6:10 Бог сказал так. 기도는 이렇게 하라. Он сказал, молитесь вот так. 하나님의 나라가 임하옵시며 뜻이 하늘에서 이루어진 것 같이 땅에서도 이루어지게 하옵소서. Он сказал, молитесь так, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как и на небе. 하나님의 나라가 이 땅에 이루어지도록 기도하라는 거예요. Он сказал им, молитесь, чтобы царствие мое сошло на землю. 뭘 먹을까, 뭘 마실까, 뭘 입을까. 이게 기도라면 이건 전 불신자, 이방인들이 하는 기도다. А молитва неверующих и идолопоклонников, она о том, что поесть, что надеть, как быть. 그래서 마태복음 6장 33절에서요. 너희는 먼저 그의 나라와 의를 위하여 구하라. 이렇게 얘기해요. А в Матфея 6:33 написано, ищите прежде царствия моего и правды. 우리의 기도의 24 어디를 향하고 있어야 되느냐는 거야. И вот здесь вот это ответ молитвы 24-й молитвы. 하나님의 나라를 위하여 기도해야 됩니다. Мы должны молиться ради Царствия Божьего. 근데 어떻게 하나님 나라가 임합니까? Как мы должны молиться ради Царствия Божьего? 먼저 그 강한 성령의 힘입어 귀신을 쫓아내면 하나님의 나라가 임한다 이렇게 나왔어요. Так, значит, мы должны изгонять бесов, и тогда придет Царствие Божье. 그리고 마태복음 12장 29절에서요. 사람이 먼저 강한 자를 결박하지 않고서는 그 강한 자의 집에서 세간을 강탈할 수 없다 이렇게 А в 나왔어요. Матфея 12:29 написано, как может человек войти в дом сильного и украсть у него добро, если прежде не свяжет сильного? 이게 무슨 얘기냐면요. 깡패 같은 사단이 우리의 삶을 장악하고 있어서 우리의 세간, 행복, 기쁨, 감사라는 이 세간이 지금 완전히 장악되어 있다라는 거예요, 사단에게. Это говорится о том, что сейчас дьявол, он держит нашу жизнь, он забрал нашу благодарность, нашу радость, и мы должны связать его. 전 세계 237, 5천 종족의 사람들이 지금 강한 자에게 잡혀가지고 행복이 뭔지, 기쁨이 뭔지, 감사가 뭔지 모르고 지금 살고 있다라는 거예요. И сейчас 237 стран, 5000 племен, они живут связанные силами тьмы, не зная благодарности, не зная благодати и радости. 그래서 그 강한 자, 사단을 결박해야 우리가 비로소 우리의 행복, 감사, 기쁨을 회복시킬 수 있다라는 거예요. И вот как в слове написано, что нужно связать сильного, и только связав его, мы можем забрать обратно радость, благодарность и благословение. 그래서 237, 5천 종족을 살리는 길은 딱 하나입니다. 이 흑암을 결박하는 기도를 하는 거예요. И молитва за 237 стран, за 5000 племен, одна – это связывание сил тьмы. 그곳에 하나님의 나라가 임하도록 기도하는 것이 우리의 기도의 흐름입니다. И вот это называется молитва 24 часа в сутки. 그래서 우리가 불신자를 볼 때, 불신자들 시달리고 힘들어하는 거 볼 때 뭘 봐야 되냐? 그를 장악하고 있는 강한 자가 보여야 돼요. И нам, тем, кто молится, нужно понять и увидеть именно то, что связано с силами тьмы, и что мы должны связывать силы тьмы именем Иисуса. 강한 자에게 잡혀 있으면요, 돈이 있어도 시달리고 있고요, 명예가 있어도 시달리고요, 많이 성공해서도 시달리는 겁니다. 그 강한 자를 결박해줘야 돼요. Если мы не свяжем сильного, то мы не сможем взять его добро. Мы будем, даже если будет у него много золота и серебра, мы не сможем этим наслаждаться. 마지막 세 번째는 전도의 흐름을 알아야 돼요. И третье, мы должны знать поток евангелизации. 고린도전서 1장 21절에 보면 이 전도라는 것은 불신자가 볼 때 미련한 것처럼 보일 것이다 이렇게 나와요. 1 Коринфянам 1:21 написано, что спасение может достигнуто только быть через Евангелие. 그러나 이것 외에는 구원할 길이 없다. Что это говорится о том, что путь спасения только через Евангелие? 왜 전도가 미련해 보일까요? Почему Евангелие спасает мир? 잘 보세요. 나는 가정 문제로 시달리고 있어요. 근데
예수를 그리스도로 영접한 그 문제 해결 이게 관련이 없어 보여요. И когда у нас, например, в наших семьях очень большие проблемы, но если мы держимся за завет евангелизации, то уже это не проблемы. 난 직장에서 너무 힘들어요. 그러면 정말 그리스도로 누려라 그러면 이게 관련이 없어 보여요. И если нам трудно на своей работе, то мы будем молиться, и тогда с молитвой уже не будет это казаться трудностью. 내가 경제적으로 너무 시달립니다. 그런데 너가 정말 그리스도 복음을 누려라 그러면 이게 관련이 없어 보인다니까요. И когда, например, у меня очень большие проблемы с финансами, и я начинаю молиться ради Иисуса Христа, тогда я уже не вижу этих проблем. 그러니까 이렇게 얘기하는 거야. 야, 예수 믿는다고 되냐? 아이고 이 멍청한 놈아. 그 쓸데없는 그거 믿지 말고 그 시간에 돈 벌어. 그 시간에 뭐 왜? 전도라는 이 복음이 미련해 보이는 거예요. 불신자가 볼 땐. И вот многие неверующие говорят о том, что зачем ты веришь в Иисуса, зачем ты теряешь время и ходишь в церковь, лучше в это время иди работай, зарабатывай деньги. Они не видят важного в этом. 불신자만 볼 때 미련해 보이는 게 아니고요. 렘넌트가 볼 때도 미련해 보일 거예요. Получается, значит, неверующие, они не видят будущего, но ремнанты должны видеть 야, будущее. 네가 지금 공부가 중요한 게 아니야. 정말 영적 썸시대. 그럼 뭐라는 줄 알아요? 아이고 엄마 세상 모르는 소리 하고 있네. 그 미련해 보일 거란 말이에요. И вот, например, если ремнант будет говорить маме, что я буду, значит, ставить святой саммит, ну, мама, наверное, скажет, боже мой, о чем ты говоришь? Но эти слова ремнанта именно о том, что он видит 근원을 будущее. 바꿔놓지 않으면 나머지가 다 쓸모없는 겁니다. Поэтому все, что есть у нас впереди, все преграды, они ничто. 그 모래 위에 지은 집처럼 돼버려요. Нам нужно молиться именно в этом. 화려하게 지은 것 같은데 나중에 보면 그 아무 쓸짝이 없는 것이 돼버립니다. Вот если сейчас что-то беспокоит, через какое-то время это уже будет совсем неважным, незначительным. 그래서 이 전도의 흐름, 이 미련해 보이지만 이것이 가장 인간의 문제를 해결하는 유일한 길이라는 걸 알아야 전도가 뭔지를 안다는 거죠. И поток евангелизации – это именно когда мы видим будущее и видим проблему и даем ответ. 237 노전 종족에 가장 필요한 건 돈이 아닙니다. 이 복음이 필요한 거죠. И также в Писании написано о том, что деньги не важны, деньги не решают проблемы, но Евангелие решает 여러분 все 그거 혹시 проблемы. 아세요? 기름이 터져가지고 나라가 한때 잘 살던 사람들이 그 근본이 준비 안 되니까 그것 때문에 재앙이 오는 거예요. И вот у многих богатых людей, знаете, есть много денег, много каких-то очень хороших, значит, вещей, но у них приходит, когда фундаментальная проблема, они, значит, у них приходит крах. 남미에 있던 한 나라는 기름 터져가지고 전 국민이요 막 그냥 흥청망청해도 쓸 만큼 됐어. 어느 날 기름이 폭 나가니까 다 실업자들 거지 돼 버린 거예요. Например, те, кто, значит, владеет масляными какими-то башнями, они, когда масло, значит, кончается или падает в цене, у них просто происходит крах жизни. 근본 그거를 운영하고 다스릴 수 있는 능력이 없는데 돈만 많다. 그건 재앙거리가 돼 버리는 거예요. И вот от того, что они не могут решить это своими физическими какими-то силами и не видят фундаментальной проблемы, они впадают в крах. 237 5천 종족에게가 돈 부어준다고 되는 게 아니라니까요. 근본을 바꿔놔야 돼요. И вот спасение 237 стран и 5000 племен, это не говорится о том, чтобы мы давали деньги, это говорится о том, чтобы мы разрушали силы тьмы. 우리나라는요 자원이 하나도 없어요. Вот у нас в стране нету ни одного, значит, храма. 어떤 그 학자가 얘기한 거 보니까요. 휴전선을 기준으로 해서요. 북쪽은 철광석부터 이게 몇 경이 있대요. 근데 그 휴전선 밑으로는 신기하게도 하나도 없대요. И вот получается, наверху есть, а вот внизу нету вот этих вот мест. И это очень удивительно. 그동안 우리 얼어 죽지 말라고 석탄밖에 없었대, 석탄. И вот получается, там есть такая вот дорожка. 그 석탄도 지금 다 써가지고 이제는 없어요. 다 폐광됐지. 근데 딱 그 경제 개발할 때까지만 쓰는 정도의 석탄이 있었던 거예요. 그 나머지는 사실 아무런 자원이 없는 우리 민족, 우리에게 근원을 바꿨어요. 복음이 들어와서. И вот получается, от того, что там раньше, значит, процветало все, и потом все упало в небытие, сейчас ничего нету, и все сгнило вот в этом месте. И это говорится о том, что если нет Евангелия, то это 그 будет такое же. 근원을 다 무너뜨린 북한 거지가 됐어요, 완전 상거지. И вот там вот возле, значит, Северной Кореи, вот в этом месте, все, значит, загнило. 북한을 보면 그 상거지지 국가적으로 그게 그 나라입니까? 거지 나라들이지. И получается, что Северная Корея, она как страна, она немножко, значит, 옛날 거지왕 загнила. 김삼춘인가 있었잖아요. И получается очень много, значит, бедности в той стране. 거지왕 김정은이에요. 지금 거지왕 김정은이. И вот до сих пор, значит, этой страной владеет Ким Чен Ын.
근원을 다 людей. 무너뜨려 버리면 아무 쓸모가 없는 거예요. И получается, как бы они, что бы ни делали, невозможно использовать во благо эту страну. 그래서 이 전도 복음을 전한다는 것은요, 근원을 살리는 거예요, 근원을. И наша цель это именно спасти такие вот мертвые места действий. 너무나도 분명한 차이가 있지 않아요? Очень небольшая есть разница. 북한은 교회를 다 때려부셨고 다 불태웠고 남한은 여기저기 교회를 세웠고요. Вот в Северной Корее ни одного храма нету, ни одной церкви нету, но в Южной Корее все наоборот. 근원을 살린다는 말이 이렇게 중요한 거예요. Поэтому очень важно именно сохранить духовное. 우리가 지금 왜 셋들 있는 교회를 세우려고 하느냐? 이것이 미래를 살릴 힘이기 때문에 그렇습니다. Почему сейчас мы очень нацелены на то, чтобы сделать церковь с 3 дворами, для того, чтобы спасти вот такие вот умирающие места? 지금 우리 교회 시간표상 지금 막 성전 건축보다는 이 교회 건축이 있으니까 이게 빈자리 다 채우기 전까지는 성전 건축할 필요가 없어요. 셋들이 있는 훈련장을 세워야 되겠다. И сейчас вы вокруг видите, что не так заполнены места в церкви, но это для того, чтобы у нас было время и много людей, которых мы воспитаем именно с 3 дворами. 이거 하나님 뜻이라면 설사 내가 힘들고 어려워도 이것은 우리가 도전해야 될 현장이다. И как бы не было тяжело, как бы не было трудно и не приходило неверие, мы должны это сделать ради сошествия Царствия Небесного. 그래서 지극히 선한 것을 선택해야 할 시간표가 있는 겁니다. И вот сейчас для нас это время именно выбора. 자, 말씀 맺습니다. И закончу слово. 이 같은 삶 흐름을 타는 비밀이 있어요. Мы должны знать, значит, секрет вот этого потока. 내 안에 잘못된 견고한 진을 무너뜨리는 것부터 시작해야 됩니다. Мы должны знать секрет, как нарушить молчание Бога. 고린도 후서 10장 4절 5절 보니까요. 우리 안에는 틀린 이론, 그리고 교만, 우리의 잘못된 생각 이걸 다 무너뜨려야 된다라고. И во 2 Коринфянам 10, 4, 5 написано, сильные твердыни и крепости должны разрушиться. 틀린 망대를 바꿔내야 돼요. Мы должны разрушить, значит, неправильное сердце. 그리고 우리가 육신적 동기를 가지고 가면 안 돼요. Нам нельзя брать сердце, значит, полным неверием. 올바른 여정을 가야 합니다. Мы должны все теоретические основы уничтожить. 한나는 육신적인 그 동기를 해결해 보려고 하나님께 기도했어요. И мы должны, чтобы превозмочь все плотские какие-то и физические, значит, ограничения, молитвой только Богу. 틀린 인생 여정을 가려고 했던 거죠. Мы должны также сокрушить все неправильные, значит, неправильно, что есть в нашей жизни. 그때 하나님은 침묵했어요. И вот тогда мы нарушим молчание Бога. 어느 날 이 한나가 알았어요. 내가 틀린 여정을 가려고 했구나. 나실이라는 여정을 붙잡고 시작을 합니다. И когда мы осознаем, что я иду неправильным путем, и тогда Бог нарушит свое молчание. 그때 비로소 이 한나의 기도는 바로 응답이 되는 거예요. И тогда, когда мы это осознаем и начнем молиться, тогда придет ответ. 그리고 우리의 이정표를 정확히 해야 됩니다. Мы должны точно знать одно. 주님은 얘기합니다. 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아라. Иисус сказал о том, что вы должны по всей земле, значит, ставить учеников. 만민에게 가라. Он сказал, идите ко всем народам. 땅 끝까진 가라. Он сказал, идите до конца земли. 237 5천 종족이라는 이 여정표를 놓고 우리는 떠나야 됩니다. Он сказал, идите, спасая 5000 племен и все 237 стран. 그걸 하기 위해서 우리가 세 가지 뜰을 지금 인도받으려고 하는 거죠. И вот ради этой цели мы сейчас строим церковь с 3 святыми дворами. 이 세 가지 뜰을 놓고 이제 우리가 집중적으로 인도받으려고 합니다. И сейчас давайте будем, значит, очень сосредоточенно молиться за 3 двора. 우리 장로님 중에 한 분이 저한테 이러더라고요. 목사님, 내년 봄에는 그냥 시작을 합시다. 이렇게 하더라고요. Вот один из пресвитеров, он сказал, Максим, давайте даже если у нас ничего нету, мы все равно начнем со следующего года это делать. 그때까지 우리가 기도하고 준비하면서 도전합시다. 이러더라고요. Сказал, давайте в этом году будем молиться за это, получать руководство Духа Святого, а в следующем году будем ставить. 내년 봄 좋지요. Ну, на следующий год, конечно, если бы мы поставили вот такой вот центр обучения, было бы хорошо. 이것이 맞다면 뭐 내일이라도 할 수 있는 거고 내년에도 할 수 있는 거고 언제든 하나님의 시간표를 따라 우리는 이제 가는 것이 맞다면 도전하는 거죠. И сейчас, и на следующий год хорошо, если мы поставим такой центр, и когда, может, через год или в этот год, это все только в плане Божьем, поэтому мы должны молиться. 광야길 갈 때 푸른 기둥과 불기둥이 그냥 움직일 때 바로 간 것처럼 그런 인도를 우리는 기다립니다.
И мы ждем то водительство Духа Святого, как в темной комнате, когда виднеется свет, чтобы мы могли идти за этим светом. 저는 우리 이미 장로님들 마음속에 또 우리 성도님들 마음속에 이제 이 시간표가 됐다는 것을 아마 서로 다 동의가 된 것으로 알고 있습니다. И я желаю, чтобы верующие нашей церкви, они взяли такие сердца, что мы должны поставить такой учебный центр и, значит, сделать 3 святых двора. 침묵을 이제 응답으로 바꾸는 시간표가 우리 앞에 와 있습니다. И мы должны понять, что пришло это время молчания и пришло время понимания, как нарушить 이 молчание 응답을 Бога. 놓고 우리 함께 24 기도 속에 들어가기를 바랍니다. И тогда 24 часа в сутки мы будем молиться, и Бог обязательно ответит. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, спасибо. 오늘 우리에게 놀라운 시간표로 인도해 주시니 감사합니다. Спасибо, что Ты дал нам такое удивительное время Твоего водительства. 주님의 침묵이 주님의 역사로 바뀌는 시간표를 보게 하옵소서. Спасибо, что Ты дал нам увидеть то, что Ты делаешь с историей, и то, что Ты нарушаешь свое молчание. 말씀의 흐름, 기도의 흐름, 전도의 흐름을 세밀하게 탈 수 있도록 우리를 축복해 주옵소서. Спасибо, что Ты нам дал благословение потока слова, потока молитвы и потока евангелизации. 영원한 망대 여정 이정표를 올바르게 보며 갈 수 있도록 축복해 주옵소서. Спасибо, что Ты дал нам тот путь, по которому мы можем идти и получать благословение. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Во имя 아멘. Иисуса Христа молился. Аминь.